Добрый вечер, уважаемые телезрители. В эфире программа «Репортер» и я, Алексей Коноплев. Сегодня у нас рассказ о том, как «АвтоВАЗ» наконец-то смог удивить автолюбителей, представив свою новую «Лада Калина». Все, что нажито не по сильным трудом автовазовских инженеров. Полный электропакет, сенсорная мультимедиа система, обогрев сидений, зеркала лобового стекла и даже японская коробка автомат. Такова новая Калина, как говорят о ней на заводе, полный фарш и всего за 450 тысяч рублей. Честно говоря, я заинтригован. Калину под номером один еще до торжественной церемонии отсматривают с особой дотошностью. Эта машина и эта модель не должны подвести в будущем и особенно сейчас. Цвет дебютного авто, в отличие от ярко-красной калины первого поколения, уже более зрелой ягоды. Техническая и инженерная зрелость. Так говорят о новой «Ладе Калина». Как с недавнего времени повелось, на ВАЗе конфузов во время презентации с новой машиной не произошло. Завелась как часы, проехала положенные пару метров без эксцессов. Высокие гости любуются новинкой, но глава региона то и дело вспоминает свой личный ВАЗ – Ларгус, который он купил в прошлом году. Когда пошел в Ларгус, мы знаем, что я даже когда вот там, где я работал, там Моя машина катается, все говорят, все хотят купить, а купить негде. Стоят в очереди. Надо больше выпускать. Но это сам факт уже очень о многом говорит, что э, выпускаемые модели, они сегодня э, пользуются хорошим спросом. У этой машины надеется завод в будущее тоже будет сопровождаться ажиотажным спросом. В этом году они выпустят 70 тысяч машин, а дальше больше. Продавать начнут с конца июня и сначала только люксовые модели. Для этой маркетинговой стратегии на заводе родился новый слоган: "Калина полный фарш". Очень серьезно прибавили надежности, безопасности, добавили опции я надеюсь, что я уверен в что наши покупатели, э, нашим покупателям понравится этот автомобиль, и его ждет такой же успех, как и его предшественник Ладу Гранд. Полный фарш – это полный электропакет, сенсорная мультимедиа-система, обогрев всего, чего можно, в том числе и лобового стекла. И это только начало длинного списка. Начало цен на такую калину от 324 тысяч рублей. Потолок будет в районе 450 тысяч. Это уже за машину с проверенным японским автоматом. Тест-драйв был бы скучным, если бы не внезапное появление высокого начальства. Заводчане начинают заметно переживать. На новой, еще не обкатанной колени поедет президент завода. А он не то что едет, начинает гнать по треку и параллельно рассказывает репортеру о том, что этот автомобиль своеобразный реверанс завода своим покупателям. Мы считаем, что нам очень важно своевременно запускать новые автомобили. И сегодняшние события очень важные, безусловно, для нас в этом плане шаг и важный, важный этап. Также мы планируем не снижать темпы. Автоваз уверен, машина в этом ценовом сегменте будет бороться исключительно со своими зарубежными конкурентами, преимущественно корейскими. Завод намерен брать опциями за меньшие деньги. В качестве, говорят, вопросов возникать не должно. Калина-2 все эти доводы должна показать вне испытательного трека. На большом тест-драйве по Поволжью репортер уже в пути на Калине в Казань. На сегодня у меня все. Увидимся в понедельник в итоговом репортере. Хороших всем выходных!